Ребятушки, всем привет, всем доброе утро, всех вас целую, люблю, до луны и обратно. В общем, ребятки, варю борщ с утра, сварила, рано встала, поставила варить курицу, домашнюю, курица сварилась, кастрюльку варю большую, потому что все дома, дети дома, и буду делать со своего томата. Это мой томат замороженный, тут у меня помидоры, болгарский перец, чеснок, зелень. Ну и, конечно же, его, если один его положить, это мало. Томатную пасту буду добавлять. Так что вот такой у нас сегодня будет вкусненький борщ, как Тимур иногда говорит. А борщ какой? Наваристый? Не, нажористый. Он... Борщ, говорит, нажористый. Нажористый, это он имеет в виду. Тимур, какой? Густой, да? Густой. Я говорю, да, нажористый. Так, а Тимур мне перекачивает все со старого телефона в новый. Делает сейчас резервное копирование, чтобы у меня все сохранилось абсолютно в телефоне. Вот. А этот телефон, вот сколько ему? 3, да, наверное, года уже. Смотрите, весь в сеточку, весь разбитый. Вот. Ему уже не сегодня, а завтра кранты придет. Но хотя он еще работает. Это Samsung у нас, да? Samsung. На карантине мы его покупали. А? На карантине когда были? Это в Кропоткине? Ну да. Я боюсь, что он умрет и потерять всю информацию. И поэтому я ждала вот именно, когда будут новогодние праздники, когда дети будут дома, чтобы Тимур мне все перетащил туда. И вдруг что-то мне непонятно будет, чтобы у меня Тимур был под рукой, чтобы что-то можно было спросить у него. Ну что, получается, скоро уже, да? И легкий такой телефон. Легкий, да, по весу? Xiaomi. Xiaomi. Так что вот такие вот дела. В общем, все остальные наши домочадцы в доме ждут, когда я их позову на борщ. На вкусненький борщ. Зажарку делаю, девчата, на топленом масле. Ну, короче, борщ будет отменный. Так, ну все, девчата. Наварила я борща. Вот такой вот шикарный борщик получился. Сейчас будем обедать. Ребятушки, всем привет! Это уже видео сегодняшнего дня, в общем, утро. Вчера начали снимать и забросили это дело. А сегодня, в общем, утро. Сидим с Алиной, думаем, с чего начинаем это утро. Ну, конечно же, к Новый год надо почистить каждый уголок в доме. И у нас вот это с утра стирка идет. Сейчас уборка будет, чтобы в доме было все чистенько. А Тимура отправили. Как у Тимура вот это акцент? Тайны Санта? Тайны Санта. В общем, каждый, кто у него в группе, да, учится, каждый покупает подарок. И то есть подарок может попасть любому, да? Ну, мы в Ленту заехали, купили такой набор. Там плед был и кружка для кофе. И, в общем, кому-то этот набор из его группы должен попасться. Это сегодня в 12 часов, да, у них Тайны Санта будет. Почему не Тайный Дед Мороз, а Тайный Санта? Это с Америки же пришло. Ну да, ну хотя вообще лучше Дед Мороз. Ну, в общем, вот такие вот дела. Алина завтракает, я еще пока мне рано не хочу. У Алины вот такой прям правильный завтрак. Яйца вареные, огурец и хлебец этот, гречневый хлебец с творожным сыром. Ну, на Новый год будем отрываться по полной, да? А потом опять, да, на диету. Так, ребятушки, в общем, пришло время до этой кухни. Дошло время, и, в общем, мы как ее установили, мы так ей не пользовались. И даже досконально, девчата, еще не протирала. Ну, вот так вот, чтобы вот, когда ее установили, чтобы вот, ну, каждый ящичек со всех сторон, потому что она внутри пыльная, снаружи протерли, и некогда было этим заниматься. Ну, и, в общем, так как Новый год, надо в Новый год вступать чистым домом, чтобы все было перестирано, да, чтобы каждый уголок в доме был чистеньким.
И вот я сегодня решила, девчата, заняться этой кухней, всю ее перетереть, подзаносить сюда кое-какую посуду, которая полагается именно для этой кухни. Ну и стол я буду накрывать здесь, потому что она у нас идет как кухня-гостиная. Зала у нас в доме нету. Кухня эта большая, она тебе и кухня, она тебе и зал. И, в общем, я утром Эдику говорю: Эдик, мне нужен здесь кран. Здесь подключено все. Все, кроме вытяжки и кроме раковины. Ну, в смысле, кран не поставили мы. И сейчас начинаем искать кран. Я вот помню, что мы покупали. Эдик говорит: нет, не покупали. Я говорю: я помню, что покупали. И вот это Эдик сейчас ищет кран, а возможно, что и не покупали. Ну, в общем, без крана было бы мне здесь плохо. Вот. Сделает. Ну, я пока воду набрала, вот в ведро, меняю, выливаю, опять набираю. С краном было бы мне тут, конечно, лучше. И, в общем, займусь сейчас вот эту кухню, всю перетру. Люстры хочу здесь тоже перетереть. Мы еще, как их установили, здесь ни разу их не протирали. Вот, холодильник освободить чуть-чуть, чтобы, сами же знаете, куда это все потом ставить. Салаты, малаты. И сегодня такой прям домашний, хороший, размеренный день. Вот, если Эдик кран найдет, то можно сказать: все, жизнь удалась. Чтоб сразу там стол убрали, посуду помыли, кое-что сюда отнесли, а здесь оставили кое-что, что оттуда вот туда отнесли. Пыльное, все в стружке, вот по бокам смотришь, снаружи-то чистая, я снаружи тогда протерла, и все на этом. Ну и протерла несколько ящиков тогда, в которые мы что-то складывали. Потом мне надо будет купить, пока мы не заполнили эту кухню ничем, купить какие-то силиконки, какие-то коврики, все внизу позастилать, чтобы потом, ну, не царапать там, ни каких-то пятен не оставалось. В общем, вот как-то так. Какую-то посуду по мелочи у меня есть, что именно тут оставить. А чтобы посуду вот это все складывать, все ящички должны быть, конечно же, чистенькими. Может быть, вот так вот во вкус войду, вот пока эти дни будем этой кухней пользоваться. Во вкус войду, понравится. Еще, может быть, и сюда переедем. Эдик, бедный, ищет кран. Может быть, мы его просто проговорили, хотели купить и не купили. Это сейчас вот искать кран, это как иголку в стоге сена. Может быть, в сарай куда-то вынесли. Он говорит: я не помню. А вот я как будто бы помню. Либо мне хочется, чтобы так было, чтобы кран здесь был. Так. Да, шкафов здесь, конечно, очень нереально много. Еще и в 3 ряда, в 3 яруса. Тут, конечно, складывай, заскладывайся. Чтобы на 3-й ярус, девчата, залезть, надо ставить лестницу, стремянку. Ну, я сейчас низ протру, потом займусь самым-самым верхом. Переставила вот эти вот местами. Обычно тарелки, да, вниз ставят. Как-то мне писали так правильно. А мне вот, допустим, неудобно за кружками лазить наверх. И поэтому под кружки я поставила вниз, а туда под тарелки поставила вверх. Ну и то еще. Надо будет, как удобно мне будет это доставать. Если нет, Эдик пускай спускает ниже. Так. Это пока раскладываю. Видите, еще с этикетками. Это Эдик в кран если поставит. Оно только когда отмочишь, вот эти наклейки слезают. Потому что какую-то посуду сюда занесли, но еще ее не расставляли. Вот сюда, да.
В общем, девчата, начала на этой лестнице. На этой лестнице не достаю до верхних шкафов. Алина принесла большую лестницу. Сейчас на большой. А то у меня рука наполовину ящика только доходит и все. Верхние шкафы вообще не трогали. Вот с момента установки. Эти еще хоть как-то, что-то где-то протирали. А верхние я не трогала вообще. Они очень глубокие. Очень, девчата. Вот сюда можно смело убрать елку. Ну, вообще вот эти третьи верхние шкафы, третий ряд, это убрать то, что нужно, ну как бы не на каждый день, а на потом. Я думаю, что елку не буду больше я поднимать ее на чердак, а уберу ее именно сюда. Ой, пыль осела, конечно. Ой. Это что-нибудь туда такое, что убрал, и надо будет достать раз в год. Раз даже на маленькой лестнице невозможно достать. Раз в год или раз в несколько лет. Ой, боже мой, эти вообще пылючие. Все гляну, и никак время ну, в смысле, думаю, сейчас вот этим завожусь, есть дела поважнее. Думаю, сейчас начну, убью целый день, а основные дела не сделаю. Ну и, как говорится, всему свое время. Вот сегодня именно то время, когда я должна это сделать. Потому что, ну, стол буду накрывать здесь. Когда ты понимаешь, что тут блестит, а там свистит, так дело не пойдет. Поэтому надо, чтобы блестело везде. Так. Когда, девчата, мебель, помните, ставили, я еще говорила. Я говорю, сколько, говорю, шкафов свободных, что я буду туда складывать? Все забито, все под завязку. Были бы шкафы, что складывать найдешь. Вот как сверлили здесь. Здесь еще вот эта пыль строительная от стены. Фитнес у меня сегодня. Так. Фитнес. Так, мы с Алиной поменялись чуть-чуть. По очереди. Сейчас только стоит сюда заехать, и все шкафы заполнятся, и все забьешь, и все заполнишь. Так что это кажется их мне. Мне так кажется, что их много. На самом деле их немного. Третий ряд у меня уже есть, что убрать туда, поскладывать такое долго-долгосрочное. Каждый день туда лазить не будешь протирать. Вот протерли, что-то поскладываем и забыли. Девчата, я вот что думаю, может мне елку вот сюда вот поставить? Вот на вот этот, на эту столешницу. А то вы мне написали, в коридоре поставила ее, а мы-то стол будем тут накрывать. Ну и пусть она на столешнице стоит. Готовить я здесь не буду. Готовить я буду в той кухне, а сюда мы просто это все занесем дело. Ну, посмотрим, сейчас доубираемся, примеряем сюда наверх эту елочку. Здесь у нас вид, конечно, еще не законченный. Здесь тюль надо будет вешать.
сюда на это окно рулонную шторку. Но это все потом, это вообще все долгосрочный такой проект. Тюль с тюлем это вообще отдельная история. Это тогда, когда у нас уже будет натяжной потолок в коридоре. А коридор мы не можем сделать натяжной потолок, у нас этот дом привязан к тому дому. Вот. И только когда натяжной потолок будет в коридоре готов, и тогда уже заняться тюлью на весь дом. У нас только в комнатах, получается, висит тюль, и то. Какой? Только в вашей, да, или на комнате? В нашей я сняла, ну, там надо повесить ее, может, сегодня повесим. Вот. А по всему дому тюля нету. Это надо будет потом подбирать в каком, ну, это, в общем, когда-нибудь. Когда-нибудь потом. Когда время дойдет. Как говорится, всему свое время. Сейчас не время. Я же говорю, стола здесь нет, стулья, сюда стол занесем, там на ступеньках стоит старый стол. Пока накроем его скатертью, ну вот именно на эти дни занесем его. А так, почему у меня еще вот это все руки не доходили, я же, девчата, обзор здесь делаю. И сюда заношу товар. У меня вот тут на столешнице товар лежит, вот, и поэтому все на потом это все дело откладывала. Ну и тюль этот тоже вот пока висит такой временный. Сюда вообще надо будет какой-то, ну, длинный там, как-то на бок, чем как-то закрепить там. Ну, я не знаю, я еще об этом не думала даже близко. Даже как это будет, я не представляю. Это когда я займусь этим вопросом, в интернете что-нибудь посмотрю, что-нибудь свое сфантазирую. Так, Алина, все, сейчас я буду люстры мыть. Вот эти вот, девчата, вообще не люблю всякие эти магнитики. Вот как будто лишний какой-то этот. Это Камила понавесила. Это мы когда летом были в этом Дивноморском. Ой, что оно нет? Она что, приклеила их, что ли? Хочу... А, нет. Хочу снять это все. Пускай она в каком-то другом... Может, беседку он повесит. Она же железная. Магниты прилипнут туда. Этот календарики вон. Ну, хотя как память, что. Вот здесь вот мы были в Дивноморском, гуляли. Здесь гуляли. Все места знакомые. Но я это дело не люблю. Не люблю, когда холодильник, что-то завешано. Здесь тоже с этой наклейку сняла. Тоже сейчас все протрем. Вон тоже какая-то буковка Д. От чего это непонятно. Надо было папе сказать, может, надо было свет выключить во всем доме. А мы не выключили. А то мне сейчас током как долбанет еще. Но пока все нормально. Пока полет нормальный. Вот я их тоже первый раз, девчата, протираю за все время. Гляньте, натяжной потолок трогаешь. Натяжной потолок ходуном ходит.